Клинический случай. Пациент, с которым вы уже знакомы, на этот раз поступил с жалобами на изнуряющий кашель до рвоты пеной. Учитывая сезон вольерного кашля, я сразу же назначил симптоматическую терапию и параллельно рекомендовал сдать ПЦР на респираторные вирусные инфекции. Результаты анализов подтвердили мой предварительный диагноз. После назначенного лечения пациент полностью выздоровел. Хозяева, как обычно, были в восторге от того, что проблема решилась быстро и эффективно. Хочу подчеркнуть, очень важно начинать лечение кашля на ранних стадиях, так как в противном случае он может перейти в хроническую форму или осложниться пневмонией, что значительно усложняет лечение. Поэтому при первых признаках кашля действуйте незамедлительно. Верный диагноз и правильное лечение могут выглядеть как настоящее чудо.